Меня зовут Ирина Храпач, я с Украины, из города Сума. Сегодня я хочу поделиться с вами небольшим отзывом по применению витоспреев компании Alive Max. Когда я заказала большую корзинку для своей семьи, то мне достался всего лишь один спрей, который называется Vitality. Потому что у моей мамы высокое артериальное давление было, и этот спрей противопоказан, а для меня он как раз хорошо подошел. Честно сказать, я не ожидала тот результат, который у меня получился, произошел, можно так сказать. Брызгала я этот спрейчик где-то на протяжении 1,5 месяца, потому что я девочка недисциплинированная и не делала так, как предписывает компания 7 раз в день принимать этот спрейчик, да. Я делала так, вспомнила, брызнула, не вспомнила, забыла, поэтому мне его хватило практически на 2 месяца, хотя должно было на 1 месяц хватить. Через 1,5 месяца я обнаружила то, что я похудела почти на 7 килограмм. Честно говоря, для меня это был реально шок. Я поняла, что спреи – это уникальная, просто бесподобнейшая вещь. Я рекомендую всем вот этот спрей принимать, потому что он налаживает гормональные обменные процессы. Значит, что произошло? У меня уже такой возраст, что действительно нужно уже следить за своим здоровьем. И вот этот Vitality, он нормализовал мне обменные процессы в моем организме. На фоне этого произошло просто вот такое вот крутое похудение. Если точно быть, это 6800. Дорогие женщины, не списывайте его со счетов. Вот этот спрей просто уникален. И я его принимаю уже на протяжении 6 месяцев. Я его люблю, я его обожаю, он очень вкусный. Он очень простой в применении, потому что просто брызгаем под язык и все. И не нужно не запивать водичкой, то есть очень удобен. И я всем его рекомендую. Спасибо за внимание. Пока.